ставьте лайки, если вы не смотрели мишку. Лепите подписку, если вы не смотрели мишку. Сегодня мы будем играть в тень. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Давайте. Начнем. К часу. Нужно поскорее найти выход. У меня код там 3-4-7. 3-4-7. Если что, у всех разные номера. Поэтому, если у меня был такой, то это не означает то, что у вас такой же будет. Просто такое совпадение. Ой. Что я сказал? Просто такое совпадение. Фрэнк. Проклятие. Что за шум? Нужно вернуться обратно в камеру. Да так все говорится. Надеюсь, он ничего не заметит. Я больше ничего не открывал. Закрыл, закрыл, все закрыл. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Не было никого. Задолбал. Вроде все на месте. Ну, блин, ребята, насморк что-то. Кстати, видео не выходили давно. Ну, у меня села масса, я сейчас на новом снимаю, поэтому на своей. Теперь бежим сюда. А, маслица точно. Не помните. Так, а где ведро? Так, ножницы вот за этой фигней. Да. Пока у нас сложилось. Значит, мы ставим здесь. Ведро здесь. А ключей не купить. Это что ли? Не. Это мне пока не надо. А вот ключей чего? Так, что? Нужно вот сюда.
вот для этого. Это хорошо. Не помню, вот для этого. И вот последний вот остался. Потом вот здесь вот. Здесь. Так, Нет, погоди-ка. блин, я календарь забыла обратно, это блин. Здесь кто-то был. Да. Календарь, ой. Так, у нас попытка типа номер 2. Мне нужно убить. Я так понял, что инфогамма это ли это вольт. Это типа не закрылось. Так, нам нужно 24. Это нет, это вниз, это. Что за черт? Можно просто все вот так вот открыть. Самое главное, самому не попасть. Смотрите, он сейчас такой, типа... Просто не вылезаем. Кто это там шумит? Ага, попалась! Нет, все, это не... Все проиграли. Короче. Ты скупил. Настоящий опыт фейл. Ладно, ставьте лайк, если вам понравился этот видос, или лайк. С вами играл Минчик. Всем пока-пока.